ваші шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма Ваша Свобода. У мінському переговорному процесі з урогування ситуації на Донбасі почався новий етап. Перша зустріч у підгрупах. Сторони побачили конструктив після. Переговорів, які відбулися напередодні, це стосується і представника України, і учасники переговорів від Росії та ОБСІ. І представників сепаратистів говорити про зрив мінських угод наразі недоцільно. Сказав уже сьогодні 7 травня речник із питання АТО Андрій Лисенко. За його словами, сили АТО фіксують порушення цих угод, які, однак, за словами пана Лисенка, не є системними. Водночас, за його ж твердженням, бойовики на Донбасі відпрацюють елементи штурму при захопленні оборонних укріплень. А тим часом міністр оборони Сполучених Штатів Ештон Картер. Підтвердив оцінку НАТО, що це то відкрита підтримання Росії, сепаратисти на Донбасі можуть готувати новий наступ на українські позиції. Президент України Порошенко заявляв раніше про наявні дані, що бойовики у другій половині травня нинішнього року можуть перейти до наступу. Отже, сьогодні у програмі Радіо Свобода ми спробуємо засувати кінець весни на Донбасі, активізація війни чи встановлення миру. І робитимемо це з головним редактором Донецького інтернет-видання Остров Сергієм Гармашем. Вітаємо вас, пане Гармаш. І до нашої розмови з має долучитися російський військовий експерт, шеф-редактор іжднівного журнала Олександр Гольс. Ну що ж, у мінську відбулися чергові переговори, і почався цей самий новий етап. Перша спільна зустріч у так званих підгрупах. І від України представником у політичній підгрупі став Володимир Горбулін у групі з безпеки Євген Марчук з економічних питань Ігор Веремій. А з гуманітарних аспектів біженці, гуманітарна допомога, звільнення заручників Ірина Геращенко і Віктор Віктор Медведчук написала у Фейсбук речниця представника України на переговорах у мінську Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Денис Пушилін, який представляв у мінську так звану ДНР, назвав чергову зустріч. цитую, проривом. Найголовніше те, що почався діалог між Україною та представниками Донецька Луганська, стверджує і Про це ж казав представник так званий ЛНР Владислав Дейнего. Почався діалог а, між непосередна Україною і. Представителями Донецка и Луганска это очень важно. Надеемся, что в таком русле все это будет продолжено. Сегодня шел диалог практически равных участников. Все члены рабочих групп они обладают одинаковыми полномочиями. Одинаковые задачи перед всеми стоят. Хотя у каждого есть свое видение решения этих задач. Но диалог идет конструктивно, во всяком случае, на сегодня никаких противоречий серьезных не возникало. Ну от така ситуація, чи справді стався прорив, чи дійсно буде подальші кроки до справжнього перемир'я на Донбасі? Адже після мінських угод середини лютого нинішнього року, жодного дня не, не обійшлося без обстрілів на Луганщині? Донеччині? Я звертаюся до пана Сергія Гарбаша. Ви не військовий експерт, а ви людина з Донецька, журналістики ретельно відстежує всі останні події. На ваш погляд, яка зараз ситуація на окупованих сепаратистами е регіонах Донеччини Луганщини? Ну, передусім Донеччина, ви там найкраще знаєте ситуацію? Дійсно е Підсування є таке, що треба до кінця, як стверджує лідер так званий ДНР Захарченко, всю територію Донеччини. Повернути, як вони стверджують, чи є втома від війни, і без російської допомоги жодних активних дій вже не буде. Знаєте, Можна много гадати, найправильніше, як звичайно, логіка, так? То есть, если рассуждать логически, то Россия вкладывает огромные средства в эти так называемые республики. Ну, кроме вооружения, это миллиарды долларов. Она еще там и платит, мы уже знаем, да, что э, рублями выплачивались пенсии. Как бы она поддерживает экономику, чем сажает свою экономику. То есть она вкладывает огромные ресурсы. Для чего она это делает? Я думаю, что не из любви к ближнему своему там э, русскому миру, да, иначе бы она там не, не развязывала войну, которая убивает этих русских людей. Ну, я имею в виду в кавычках русские. Вот. Россия заинтересована, она делает это, потому что она заинтересована в дестабилизации ситуации в Украине. Как она может ее дестабилизировать? Я вижу два э, метода, скажем так. Первый – это э, э, экономико-политический метод. Это то, что вот, э, нам уже забрасывают постепенно из-за границы разговоры об автономии Донбасса. То есть создать некую автономную… Министр закордонных Италии, да, Италия, да. заявлял. Создать там автономию, которая будет влиять на принятие решений всей Украиной. И при этом еще Украина должна ее содержать. Uh, и это, я думаю, что этот метод ну, сегодня нереален, и Россия, наверное, тоже это понимает. И второй метод ⁇ это все-таки военная дестабилизация. Uh... Борода недавно совсем открытым текстом заявил... Колышний так званый премьер-министр так званый ДНР, российский да. пиарный Александр на встрече, Бородай. На встрече с российскими националистами он открыто заявил, что цель создания ДНР-ЛНР это уничтожение украинского государства как враждебного российской федерации. Почти дословная цитата. Перед этим... Ходаковский это командир батальона «Восток», ну уже сейчас его больше нет, чем батальон, ну как бы, он тоже сказал, что цель их, это уничтожение Украины, как противника России. То есть никто не скрывает своих целей. Соответственно, если не, не удается навязать нам эту автономию, то они будут воевать. В этом задача этих утворений, этих образований, которые остаются перед ними Россией, и в этом же задача этих образований, поскольку иначе у них нет другой функции, они просто не смогут выжить экономически, у них нет возможности выжить. Они могут существовать только экспансией, воюя с Украиной, и этим как бы, заслуживая оплату со стороны России. Поэтому все вот эти минские соглашения, это все хорошо, поскольку это позволяет нам выиграть мир, это позволяет нам сохранить жизнь. Но реально как бы, ну, надеяться на то, что это решение проблемы ну это очень наивно, то есть это инструмент, это от оттягивания, скажем так, ну неизбежного, но это неизбежное будет. Я думаю, сейчас нужно учитывать также тот факт, что в самой ДНР, ЛНР, в самих этих образованиях ведется междуусобная борьба. То есть вот э, буквально вчера, по-моему, начальник Донецкой областной милиции броскин сообщил о том, что боевики Востока охотятся за казаками. Да. Это за казаками. Да. Соответственно, как бы в этой паузе ДНР, и ЛНР тоже заинтересованы для того, чтобы решить свои внутренние проблемы. Они даже, это не вопрос мира, они решают свои проблемы, они концентрируют власть, таким образом укрепляют свою армию, то есть делая единый центр управления, как бы сосредотачивая ну, боевые единицы в своих руках. И это опять же является подготовкой все-таки к масштабной войне. Кроме того, есть еще ну, такой фактор, э, ну, фактор нашего анализа, да? как э, буквально на этой неделе также Пентагон заявил э, открытым текстом, так, что, да, Россия, считаю, да, что Россия готовит все-таки свое вторжение, и оно вероятно. И как бы многие разведки мира говорят о том же самом. Поэтому мы можем говорить о прорывах в Минске. Ну, це дипломатичні прориви. Вона ваш це лише відтягування, неминуче, як ви висловилися. да. да я, я, я просто уверен, інакше як как би бы, ну в нас немає смусів у всьому. Я хочу происходит. просто так так. Я вам дуже дякую, пане Грома. Звернуся до ще одного учасника нашої програми, російського <клес> політичного військового експерта, шеф-редактора ежеднівного журнала», людина, яка вийде на зв'язок зі студією Радіо Свобода по скайпу, Олександром Гольцем. Добрий день, Олександр Матвієвич. <клес> ви нас лише сподіваюся, хорошо, так. Александр Матвеевич, ну ваш прогноз. Действительно, во второй половине мая, вообще в конце весны, может, в начале лета, возможно возобновление активных боевых действий на Донбассе? Если да, от чего это зависит, на ваш взгляд? на самом деле национальных э, причин для возобновления боевых действий более или менее понятно, что ну вот, э, можно по-разному оценивать то, что произошло вчера в Минске но все-таки это шажок, намек, как угодно, но все-таки на готовность обеих сторон как-то воздерживаться от применения сил. Более или менее очевидно, что и ресурсы обеих сторон, в общем-то, довольно истощены. Поэтому, опять-таки, если исходить из рациональных соображений, то причин для возобновления боевых действий нет. Увы и а этот конфликт много раз нам показывал, что боевые действия возникают из-за причин иррациональных. Кому-то что-то показалось, кто-то на кого-то обиделся, кто-то решил выразить свое неудовольствие чем-то. Стрельба, ответная стрельба начинаются боевые действия. Александр Матвеевич, но в этой связи, вот вы утверждаете, что ресурсы истощены. Согласитесь ли вы с точки зрения, наверное, большинства как украинских, так и независимых российских экспертов, что, собственно, вот это вот возобновление активных боевых действий на Донбассе зависит от одного единственного человека, которого зовут Владимир Владимирович Путин. Так ли это или нет, на ваш взгляд, и действительно после 9 мая, если, например, западные лидеры проигнорируют, а вроде бы к тому и идет э, парад, который должны провести к 70-летию победы, то, может быть, Путин обозлится, как после Брисбена, где ему устроили такую встречу, которую устроили во, во время того саммита. И он даст все-таки отмашку лидерам сепаратистов на возобновление боевых действий. Такая наверное, теория существует среди на одной международной конференции, второй, который задавал мне вопросы, он задавал вопросы именно на эту тему. В какой степени обидится Владимир Владимирович на неприезд западных лидеров, и будет ли это означать а, начало боевых действий? Ну послушайте, давайте говорить всерьез, это не тема для анализа военного обозревателя. Это здесь надо привлекать кого-то другого. Александр Матвеевич, вот вопрос миротворца. Вот вчерашняя вроде бы успешная встреча в Минске, а об ее так или иначе успешности заявила и представитель ОБСЕ, и Леонид Кучма, и представители сепаратистов, как мы сегодня видели в эфире нашей программы. Но при этом вопрос миротворцев, как сказал сам же Леонид Кучма, не был все-таки поставлен в повестку дня. Мы знаем, разные были мнения, вроде бы администрации президента Украины заявляли, что в России наконец согласились на миротворческие операции на Донбассе. Потом господин Песков, пресс-секретарь Владимира Путина это проверка. Как вы считаете, Россия в конце концов может согласиться на присутствие миротворца на Донбассе, если этот миротворческий контингент не будут составлять российские солдаты? Не вижу никаких оснований для подобных мечтаний. С самого начала, когда эта идея была выдана украинской стороной, я настаивал что это, на том, что это бессмысленные и бесполезные мечтания. Для действий миротворцев необходимо несколько фактов. И самый главный из них это мандат Совета Безопасности ООН. Я не вижу никаких оснований для того, чтобы Россия проголосовала за предоставление такого мандата. Потому что понятно, что введение миротворцев так или иначе должно означать отсоединение ЛНР и ДНР от российской границы. То есть бессмысленно вводить миротворцев, если они будут в, только по линии украинско-сепаратистского разделения. Да? Я не представляю себе ситуации, при которой Россия бы согласилась на такие условия. Второе условие это согласие конфликтующих сторон. Опять-таки. Нет никаких предпосылок для того, чтобы ДНР и ЛНР согласились на присутствие миротворцев. Простите, но на мой взгляд вся эта история с миротворцами ⁇ это некая придумка украинской стороны для того, чтобы иметь повод поменять Россию каждый раз. Практического смысла это не имеет ровного учета никакого. Матвеевич, вот вы сказали в начале нашего разговора, что как бы есть определенные условия к тому, что будет более-менее стабильная ситуация и дальнейшего разворачивания боевых действий на Донбассе можно будет избежать. А в дальнейшем, хорошо, лето пройдет, осень, представим, вот такая ситуация все-таки с меньшей интенсивностью боев будет сохраняться. Но разве, вот как сказал ваш коллега по эфиру Сергей Гармаш, разве эти вот представители ДНР и ЛНР, их боевые отряды, не заинтересованы в в конце концов, постоянно продолжать боевые действия. Иначе какой смысл их существования? Что эти наемники могут еще делать, кроме как воевать? Я с вами согласен. Но, э, э, в общем-то, знаете, это э, в голливудских фильмах неожиданно приходит замечательное решение. И все становятся совершенно счастливы. Как мы с вами знаем, в реальной жизни приходится выбирать э, между плохим и чудовищем. Так вот, плохое для Украины сегодня, плохой наилучший вариант, это замораживание этих конфликтов, это существование и довольно длительное существование с вот этими образованиями на своей территории. И я, как, как я понимаю, из вот последних минских соглашений, Украина, скрепя сердце, приняла это решение. Силового э, шанса решить этой силой на ближайшее время нет. И э, да, будут провокации, да, их надо отражать, но тщательно следить за, то, за тем, чтобы не свалиться в конфронтацию, до которой, простите, у Украины сил нет. Спасибо большое. Спасибо большое, Олександр Матвійович. Нагадаю, що по Скайпу взяв участь у нашій програмі російський військовий експерт, шеф-редактор і журнала Олександр Гольц. Я звертаюся до учасника нашої програми в студії Сергія Гармаша. От бачите трошки різні думки. Ви казуєте, що все-таки війна неминуча пізно чи рано, і в що такі ситуації на ваш погляд, якщо б дійсно буде най, найгостріший для України сценарій реалізовано? Що може зараз Київ зробити в тій ситуації, якій він є, З тим станом Збройних сил українських, який є не показовим, а справжнім, з тим економічним станом, з тим здійсненням реформ, які здійснюються, ну будемо бачити, може, це скептично, висить більше на словах, ніж на ділі. Я тоді? Я, я хотів би просто, що так, я не обласне. говорю про те, що війна неизбежна, це війна між Україною і Росією. Я говорю про неизбежності ескалації воєнних действий, то тобто, есть о том, що ви, а, власне, об вы сказали, что. которые, в принципе, да, больше ничего не умеют делать, будут они, они так, постоянно будут, да, пытаться откусить часть территории и куда-то двигаться. А я так, я так понимаю, вашу думку, массовое вторгнение российских регулярных войск мало и Я думаю, что если будут, ну, скажем так, так называемое вторжение, то это будет не со стороны России, а со стороны ДНР и под маской э, армии, так называемой Новороссии, ДНР и ЛНР. То есть они поставляют туда оружие, они поставляют туда э, своих людей и добровольцев, и кадров. Военных. І потом уже Росія умивает руки і говорить, здесь не при чому. Это вот, а Захарченко отмобилизовал все-таки 100 тисяч населення, как он говорит, і воюють там з Україною. А з політичної точки зору, пане Гарба, що робити зараз, Київ? Вот уже лунає такі думки, даруйте, що я їх цитую, можливо, їх можна вважати сепаратистками. Що за того ресурсу, який має за Україна військово-економічно будь-якого, за тої підтримки заходу, яка є, можна по різному її коментувати. В Києві немає іншого виходу ніж той вихід, який озвучив Олександр Гольц. Примиритися з тим, що є, утримувати те, що є. Я думаю, що Київ довше робити то, що сейчас собственно, и делает. Він зараз зайняв правильну, на мою взгляд, тактику. Це, во-первых, економічне удушення этих територій. И э, перевешивание этих территорий на шею России экономическое... Это вдается Киеву сейчас? Э, ну, по крайней мере, Киев проявляет к этому волю. Не могу сказать, что удается, поскольку все-таки туда ходят грузовики и как бы продолжаются экономические отношения. На мой взгляд, нужно запретить все экономические отношения с оккупированной территорией. Иначе это сотрудничество просто с оккупационными властями. Это первое. И второе, это действительно тянуть время теми же минскими соглашениями. И за это время мы действительно перевооружаем свою армию, усиливаем ее, мы строим фортификационные сооружения. То есть чем сильнее становимся мы, тем слабее становится соперник. Я имею в виду соперника не ДНР, ЛНР, потому что это не соперник, это инструмент а Россия все-таки. По ней бьют экономические санкции. Чем больше тратит денег на вооружение, тем меньше денег получает ее население, соответственно, социальное недовольство и так далее. Поэтому я против, вот, допустим, попыток отвоевать эту территорию прямо сейчас. Но я за изоляцию, не блокада, потому что когда говорят слово блокада, это неправильно. Мы ведь не закрываем границу от России, да, и эта территория имеет все возможности обеспечиваться Россией продуктами и всем, чем должен, собственно, обеспечивать оккупант занятую им территорию, население занято этим им территорией. А изоляция со стороны Украины, экономическое ослабление этой территории. И за это время мы здесь как бы проводим определенные действия, строим вышки, я имею в виду телерадиопередающие, то есть работаем с населением, мы укрепляем свою армию, мы, дай бог, проводим все-таки какие-то реформы. Я думаю, что ну, никуда мы не денемся. Даже под давлением Запада нам придется проводить реформы, и, возможно, будут какие-то позитивные все-таки Пане Сергію, кінець у нас пів хвилини буквально залишається. За вашими спостереженням знову ж таки, як я вже не розказав казав сьогодні, ви, звісно, відстежуєте зі своїм рідним регіоном, а це рідний для вас регіон да. Донеччина. Які зараз настрої на цій окупованій території? Про українськість зростає чи ні? Ви знаєте, там зараз мало хто заявляє свою про про але я точно можу сказати, що е люди устали. Люди устали від війни, вони хочуть стабільності. Поэтому ті тренди, которые ведуть команда Захаченка, о войне, они, в принципі грають проти команди. Да, Дуже вам дякую. Ну що ж, це вичерпана час нашої сьогоднішньої програми, в якій ми сьогодні говорили про можливість активізації бойових дій на Донбасі в другій половині травня нинішнього року. І з гостем студії, головним редактором Донецького інтернет-видання остров Сергієм Гармашем. скайпу з російським військовим експертом Олександром Гольцем. Привір Олександр Лаченко. Дякую вам, друзі, за увагу.